Опалювальний сезон у розпалі. Багато мешканців Дружківки кажуть, що у оселях доволі тепло. Проте платіжки, що надійшли від тепломережі за другу половину жовтня, просто шокували абонентів. Тепловики противом посылаются на ростания тарифов на газ, топливный коэффициент, что складывается с балетов не Вы получили платежку за половину октября? Да, за 16 И... дней, как объяснили, 16 дней октября. Двухкомнатная квартира, 58 квадратов площади, у меня 1700 гривен за отопление. У меня идет 768 гривен доплата. Доплата за что неизвестно. У вас тепловой счетчик, вы за вторую половину октября должны заплатить сколько? 735 гривен с копейками. 53 квадрата топливаемая площадь. Это очень много. У меня в квартире 26 градусов. Это очень высокая температура. Начали действовать новые тарифы. Это получается у нас за квадратный метр 36 гривен 11 копеек. И за геокалорию 1433 гривен. В прошлом году было, соответственно, за квадратный метр 20,53 и 840 за геокалорию. Это существенное увеличение произошло тарифов. Есть постанова предыдущего Кабмина за прошлый год, номер 1037, вступившая в силу в декабре 2015 года, которая регламентирует порядок начисления с учетом расчетной температуры, расчетной среднемесячной температуры. Среднемесячная температура октября у нас по факту получилась 1, 1 градус, 1,8 градуса. Расчетная 8 градусов. Соответственно, намного холоднее. И мы применили поправочный коэффициент в сторону увеличения. То бишь на 70% мы доначислили. Ну, нам некуда деваться, у нас есть постановок админа. В первую очередь я сейчас инициирую установку счетчика на тепло в своем доме. К сожалению, из-за, скажем так, планов правительства субсидировать население, это срывается, потому что пенсионерам невыгодно ставить тепловой счетчик. Ну, если все-таки идти путем каких-то законных э, оспариваний, то мой совет собирать информацию э, в первую очередь это где можно температуру фактическую, среднемесячную получить в открытом доступе. Я написал письмо в гидромедцентр в Киев. Мне должен прийти ответ. Где взял господин Кейть температуру 1,8, для меня остается загадка. Если средняя фактическая температура в октябре месяце, по данным гидромедцентра, это телефонный разговор, я звонил в гидромедцентр, узнавал, составила 6,4 градусов. Вот, почему они взяли 1.8, это непонятно. Я написал запрос, как бы ответа еще не получил. В любом случае, надо собирать информацию и в, как бы, в перспективе подавать в суд на теплосеть.